Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Милана, и сегодня мы с вами будем читать историю за хлеба, называется «Стук». Давайте начинать. Как делаем все по-прежнему, по-старому, выключаем свет, кто хочет, выключайте свет и смотрите этот ролик. Я надеюсь, что похоже, потому что у меня сейчас утром, я снимаю утром, не ночью, поэтому минимум вот такой вот голос, мне кажется, подойдет. Давайте начинать. Давайте прочитаем внизу. Ева услышала стук в окно и сразу написала своему другу Максиму. Через некоторое время она услышала еще стук, потом еще и еще. Она поняла, что этот звук идет не от окна. Давайте прочитаем. Тут 2 эпизода, поэтому, в принципе, мне кажется, мы быстро пройдем его. Давайте приступать к этой истории. Обычный город, обычный дом, обычная семья, обычная Ева. Обычный Макс, обычное окно и необычное... Макс, привет! Ты еще не спишь? Привет, не сплю. Учу стихотворение по литературе. Ой, да, я вот тоже. Если что, ребятки, болею, поэтому не обращай внимания. Я опять заболела, просто я писала это в Телеграме. Ну, конечно, уже прошло очень-очень много дней. Я снимаю это видео, когда еще болею. Это вот была реакция на видео про наш проект, вышла серия. Вот тогда 10-я серия вышла. И вот я сейчас снимаю. Когда болею. Вот, не знаю, когда выйдет этот ролик, потому что, в принципе, пока что ролики выходят вот так вот, отдельно. И поэтому я не знаю, пока этот ролик выйдет. Может, я уже вылечусь, пока я этот ролик снимаю. Но не знаю пока что, когда выйдет. Это хорошо. Что-то стукнуло в мое окно. Что? Да! Наверное, тебе показалось. Я не знаю, но я уже боюсь. Какая же ты все-таки трусиха. Эй, у меня просто инстинкт самосохранения хорошо развит. Ладно, просто не накручивай себя. Хорошо. Через 3 часа. Макс, что-то снова стукнуло в мое окно. Опять? Может, это белки какие-нибудь? Нет, они издают не такие звуки. Может, деревья? Может, но мне страшно. Я дома одна. Вдруг этот паук с ножом. Блин, я сказала это слово. Ладно, я надеюсь, ничего не случится, потому что YouTube, все такие дела. Ой, ну, ужас. Не бойся, ты всегда можешь написать мне, и я тебя поддержу в любом случае. Спасибо. Пока не за что. Я попробую посмотреть в интернете, что-то может стучать. Еще раз спасибо. Через 2 часа. Опять! Я не знаю, что делать, меня это пугает. Для начала успокойся, не паникуй. Мало ли это может быть. Что это может быть? Но он повторяется несколько раз. Может, это звук не из окна? Вроде от окна. Звук похожий на стекло или что-то звонкое. У тебя же во дворе растут кусты и роз. Да. Может, это с ними что-то происходит, и они хрустят? Нет, вроде. Не должны. Тогда забей. Я не силен в этом. И что мне делать? Можешь попробовать уснуть? А где родители, кстати? Либо они на работе, либо в магазине. Либо в командировке даже уехали. Потому что родителей нет дома, она одна. Конечно, да уж. Я думаю, что это, я не знаю. Думаю, что это маньяк, как всегда. Ну, я не знаю, что это вообще может быть. Ну ладно, за Еву держим кулачки, потому что это очень страшно. Я бы уже давно, ребята, ушла из дома, давно, я не знаю, выбралась как бы оттуда, я бы убежала куда-то. Точно, если мне в окно постучали или даже не из окна. Это все равно страшно вообще. Поспишь, а потом можешь перестать стучать. Хорошо. Тут у нас рекламка, поэтому начинаем. Да. Через час Еву снова разбудил тот же стук. Вы издеваетесь? Макс, меня этот стук уже достал. Ева, ты пишешь мне в 3 часа ночи, что тебе нужно? Увидел твои сообщения, понял. Хорошо, а то я уже обижаться хотела. Не дуйся, не буду. Так вот, снова этот стук. И он меня разбудил. Он становится все громче и громче. А еще чаще и чаще. Знаете, если бы вот у меня бы так постучали, я бы уже давно не знаю, что я сделала. Я бы уже подошла к этому окну, я не знаю, разобралась с этим человеком, который стучит. Или это даже не человек. Хотя непонятно, что это может быть.
что это может случать. Даже если не от окна. Я бы пошла на улицу, просто я не знаю, что я с ним сделала. Вот реально, вот меня это тоже уже бесит. Ты точно уверена, что это стук в окно? Я же говорю, вроде от окна. Ладно. У тебя есть идея помимо паука? Я хотела сказать это слово, я опять забыла. Господи, путаюсь. Ну, в общем, ребятки, сами понимаете. Вот, прочитайте, пожалуйста, просто, ну, вот так. Маньяк-убийца. И кроме маньяка-убийцы, может, на первом этаже мыши что-то грызут? Надоели, честное слово. Но так громко. Единственный способ проверить это спуститься вниз и проверить. Я боюсь одна выходить из комнаты. Знаете, было бы хорошо, если бы Макс к ней приехал. Ну, честно. Ну, потому что Ева одна дома. Если это ночь же была, это же ночью. В 3 часа ночи, ребят. В 3 часа ночи, это офигеть. Я надеюсь, я думаю, чтобы если бы я осталась дома одна, я бы сказала: Макс, приезжай ко мне. Пожалуйста, проследи там, я не знаю, посмотри, кто там, потому что, ну, реально, одна дома, а еще тем более ты девочка, это страшно. Потому что девочки одной выходить, проверять, это очень страшно, ребят. Если бы я была, я бы не знаю. Я бы уже давно разобралась с этим человеком. Ну, хотя мне было тоже страшно, да. Но если бы это реально был какой-то просто обычный парень, который постучался специально, чтобы ему просто вот так в мозги не надоесть, то бы я просто разобралась с ним, я бы не знаю, что с ним сделала там, на улице. Во-первых, ты не одна. Я тоже тут и чуть что я в сети. Пиши сразу. Во-вторых, ты сильная и храбрая, и никакие мыши тебе не помешают. Мотиватор, блин. Но знаете, я не думаю, что это мыши, потому что, ну, мыши тебе стучат в окно, класс. Ну, даже если не от окна, стучат мыши. Очень классно. Ладно, сейчас скажу, только найду, чем обороняться. Нашла! Удачи. Пиши все, что видишь. Хорошо. Ева пошла вниз, освещая путь фонариком. Пока ничего не вижу. В зале стук слышится из кухни. Ева пошла на кухню. Макс, на кухне никого нет, даже мышей. Ты еще слышишь этот звук? Да, он очень близко, но явно не на кухне. А откуда еще он может идти? Не знаю, на первом этаже больше комнат нет. Хотя, я сейчас заметила, что на кухне есть небольшая щель. И, судя по всему, она выходит насквозь в мою комнату. Ну, класс, теперь мы должны проверить еще кто там. Давайте от лица Евы будем говорить, потому что, ну, будем, мы же, как главные героини, будем, ладно, говорить. От лица Евы. Буду говорить от своего лица. Но знаете, нам еще выходить надо, вот проверять, это очень страшно. Особенно в 3 часа ночи, ребят. Я бы побоялась. Видите, я бы позвонила родителям вообще. Где родители? Я боюсь спросить. Если она одна дома, либо она старше... Если одна живет одна, то ладно. Но если... А где родители, я не понимаю. Если она живет с родителями. А может и одна, фиг знает. Ты уверена? Ты думаешь, я свою комнату не узнаю? Господи! Макс! Снова этот стук! И он идет прямо из моей комнаты! Что? Я только что видела какую-то тень в моей комнате! Господи, я пыталась нормально как-то сделать так, как она и писала, большим шрифтом. Надеюсь, хорошо актерская игра сыграла. Актерскую роль. Она подошла к зеркалу! Тень исчезла. Что? Конец эпизода 1. Ребят, я считаю, что он быстро прошел, но мы не будем. Давайте в следующей серии продолжим читать эпизод 2. Давайте над этим закончим. Напишите в комментарии свои догадки, как вы думаете, что это была за тень, кто это вообще был, или это просто призрак какой-то. Напишите в комментарии вообще, как вы думаете, что будет дальше. Я пока что не знаю, что будет дальше. Я думаю, я не знаю. Даже вот просто у меня нет никаких сомнений, я не знаю, что будет дальше. Поэтому напишите в комментарии свои догадки, если хотите. Мне будет очень интересно почитать. Ну а так давайте закончим над этим видео. Всем спасибо за просмотр этого ролика, подписывайтесь на канал, ставьте лайки под этим роликом, мне будет очень приятно, я старалась для вас. Вот, а также подписывайтесь на телеграм-канал, ссылочка будет в записи моего канала, пролистните немного, и там будет ссылочка. Там мы разговариваем о важном, интересном и смешном, сообщаю, когда будут крутые ролики. Вот на экране показываю, кстати, название телеграм-канала на экране. И вот показываю, в принципе, что в телеграм-канале, как мы с вами общаемся. И я рассказываю смешные и ситуации такие, которые происходят со мной. Ну, а так, вот.
Если хотите, подписывайтесь. Мне будет очень приятно. Там уже целых 5 подписчиков. Мне очень приятно, что вы подписываетесь. Вот, а так, ребятки, завтра все вместе с вами увидимся. Всем пока-пока. Всем приятного просмотра этого ролика, кто же смотрит. Всем пока-пока.